очень надеемся на то, что наш оппонент Бадра Зуравович Гумба придет на эти дебаты. И мы очень надеемся на то, что в рамках этих дебатов в цивилизованном формате, на высоком уровне, мы сумеем наконец обсудить то, зачем идет наша команда во власть, как она собирается улучшать жизнь наших граждан и как собирается улучшать жизнь наших граждан наши оппоненты. Вот к этому мы стремимся. Теперь, если мы заговорили о наших оппонентах, отдельно хочу сделать заявление и прокомментировать следующую ситуацию. Вызывает глубокое сожаление тот факт, что в период выборной кампании в рамках той грязной информационной политики, которая проводится, уже звучат прямые оскорбления в наш адрес, обвиняют нас. Вот позавчера там один из видных журналистов выступил и сказал, что обвинил, по всей видимости, меня, что я какой-то гюленовский там ученик и так далее. Вот один молодой, перспективный, наш яркий, талантливый человек, Барас Кучба, столкнулся с ситуацией на границе, вам известно. То есть идет вот такого рода манипуляции и провокации. Мы ждали, честно вам скажу, от Бадры Зуравовича Гумба, чтобы он выступил и сказал, что ни мой оппонент, Адгур Аминович Арзанбаев, ни кто-либо в Абхазии не является антироссийским. Это все ложь и провокации. И мы ожидали, что он выступит таким образом и защитит, как человек, который претендует занять высший государственный пост в стране. Это же глава абхазского народа, всего должен быть. Если он стремится быть главой всего абхазского народа, он должен был сейчас выступить и сказать, что это не так, как минимум. И более активно вот этому информационному прессингу противостоять. Но, к сожалению, мы этого не увидели. Надеемся, что все-таки здравый смысл возобладает, и мы услышим в ближайшее время от Бадры Зуравовича хоть какие-либо слова по этому поводу. Потому что, если, как известно, еще нас учили в школе, молчание – знак согласия, правильно? Поэтому, если он молчит и с этим согласен, тогда он находится в фарватере той политики, которую проводил экс-президент, обвиняя часть Абхазии, огромную часть Абхазии в том, что они антироссийски настроены и так далее, и так далее. То есть вот это тоже вызывает определенные вопросы. Потом, если мы говорим о дебатах, нет, допустим, необходимости даже ждать эти дебаты. Мы приглашаем Бадру Зуравовича провести совместную пресс-конференцию. Вот сейчас открыто я обращаюсь к нашему оппоненту. Давайте сядем, пригласим независимых журналистов, без суфлеров, без помогающих журналистов. Там в эфире Абхазской телевидения у вас была возможность все это наблюдать. Открыто, честно, перед своим народом сядем вдвоем. Нам надо заканчивать этот раскол, который длится с 2004 года. Мы в любом случае должны все объединиться. И давайте сядем как политики нового поколения, друг с другом рядом, выступим перед своим народом, скажем, что нет никаких антироссийских настроений, скажем, что люди, которые задерживаются на государственной границе, задерживаются неправильно. Вся ложь и информационная истерия, которая происходит в блогосфере, это все выдумки. Давайте об этом скажем. Тогда я уверен, что мы на базе этих всех вопросов сумеем объединить наше общество. Если Бадра Зуравович готов, я в любое время, в любое место приду, мы сядем, мы проведем пресс-конференцию. Я уверен, что у вас у всех есть вопросы как ко мне, так и к моему оппоненту. Мне кажется, это хороший прецедент, который мы можем создать. Иначе мы рискуем вот то противостояние, которое длится с 2004 года, продолжить уже и перенести его на наше поколение. Мы с Бадрой Зуравовичем ровесники. Я сомневаюсь, что Бадра Зуравович хочет продолжить это политическое противостояние еще там на ближайшие 10-15 лет. Ведь, как и в природе, один сезон
сменяется с другим, правильно? Зима, потом весна, лето и так далее. Вот вся вот эта, в кавычках, поддержка массированная, которая идет, она завтра вся пропадет. И мы здесь останемся сами с собой, граждане Абхазии. Вся эта истерия, она закончится на второй день после выборов. Как бы ни сложились итоги голосования. Вот об этом нужно думать, как завтра мы будем выстраивать нашу работу.